блядь, чуть не упал. О, кит. Опа-на. Тем временем мы оказались на улице. Да, на улице непростой. На улице с магазином мусульман. Вот так вот. А нам прямо бежать. Пока прямо до Реала. Смотрите, иногда какие достижения прогресса случаются. Ну, этот горку построили. Нормально ребята сделали. А мы тем временем подближаемся все к Реалу. Не хочу с тобой играть. Вот видите, он опять хотел сыграть со мной.